это подготовка линии э, обороны и, возможно, линии э, соприкосновения с врагом по части МВД на ключевых трассах Херсонской области. Был э, предложен проект, при котором использовалась вот такая система блокпостов, которую вы здесь видите. На всей области такие блокпосты сейчас начинают функционировать. Задача выполнена наилучшим образом. И вместе с э, кадровыми подразделениями милиции здесь этим занимается и батальон «Херсон», который работал в зоне антитеррористической операции, а теперь работает здесь. И вот так эта система будет работать. Блокпосты эти созданы по схемам и чертежам, которые подготовили здесь сами, при помощи наших меценатов, волонтеров и энтузиазмов. Система та, которая здесь предложена, одна из оптимальных для вот такого города по ключевой несущей трассе. Понятно, что это не, это не тема сдерживания. Но это тема превентивного контроля до тех пор, пока э, в случае надобности сюда не пойдут национальная гвардия. Или э, в случае э, фильтрации вдруг какой-то шальной бандит или э, какой-то заезжий гуляк, он тоже будет остановлен для этого действия. Поэтому Херсон будет чувствовать себя еще более защищенным, это правильно. чуть-чуть, отойдите, -чуть. Пожалуйста. Юля, ты где?